Очень часто же родители приходят и жалуются, что у нас утром ребенок проснулся, страшно кашлял, а на самом деле это достаточно простые вещи. Чаще всего Как обезопасить себя и как снизить уровень своей тревожности по отношению к прививкам? То есть, когда вакцины появились массово, ни у кого не возникало вопросы, надо прививать, не надо. Проблемой стали психологи. Психологи рванули все. У тебя депрессия, тебя недолюбили внутриутробно. Аллергия. Возможно ли ее вылечить? Точно должно иметь ограничения, вообще-то не только до 2 лет, пожизненно. Это сладкий. Начался вот этот самый информационный бум, который очень сложно понять, где правда, где неправда. Кто-нибудь говорит, надо пить перекись водорода. Кто-нибудь говорит, надо мочу. А реально, что работает? А можно ли быть педиатром, не любя детей? Не уверена. Смотри и слушай новый подкаст с врачом-педиатром с 36-летним опытом Светланой Анатольевной Ли. Выявляем скрытые угрозы для здоровья наших детей и учимся их любить. Не забудь поддержать наш канал подпиской.